Четверолапі друзі, так з любов'ю, ми називаємо наших братів менших. Комедні песики, великі вірні собаки, та, на жаль, людина не завжди віддячує тим, кого приручила, добром за добром. Кількість бездомних собак, на жаль, зростає. І поки вирішити цю проблему гуманним шляхом, ми не в змозі. Волонтери, які опікуються проблемами собак у Херсоні, намагаються привертати увагу до цієї проблеми усіх небайдужих мешканців нашого міста. Саме тому на те. Це фабрика, і відкрили пам'ятник бродячій собаці. Пам'ятник це не простий, це пам'ятник капілка. Сфотографувавшись цим симпатичним песиком і кинувши у скриньку монетку, херсонці допомагають бездомним собакам. Все це стало можливим завдяки громадському об'єднанню Ми херсонці. Сьогодні всемірний день бездомних животних. Эта дата не просто праздник, даже, даже и не праздник, совершенно это повод обратить внимание на проблему бездомных животных. Во всем мире сегодня проходят благотворительные конкурсы, акции, просветительские лекции о том, как нужно относиться к животным, насколько это ответственно, и каждый человек, который взял животное, должен нести ответственность до конца. Сегодня мы решили тоже приурочить к этому дню установку памятника копилки, в городе Херсоне. Это первый проект в Украине. Такого проекта, в принципе, нет пока что ни в одном украинском городе. Ту идею мы переняли у европейцев. В Европе таким образом привлекают внимание к проблеме бездомных животных. В каждом городе стоит статуя, собаки, кошки. Вот теперь есть она и у нас благодаря нашим скульпторам талантливейшим херсонским, которые нам помогли в этом, прочитали наши мысли, поняли этот креатив. А, скульптор Алена Лебедева, спасибо ей большое за это. Я думаю, что в дальнейшем у нас будут еще очень много интересных проектов и новых памятников бездомным животным. К нам обратилась Катя с идеей о том, что надо поставить памятник бездомным животным. Вот, конечно, мы сразу загорелись, потому что она сказала, нигде в Украине больше такого нет, мы рады были в этом поучаствовать. Но дело, конечно, здесь не только в собаке, а в том, э, насколько в степени неравнодушия жителей к своему городу. Я думаю, что этот памятник, он символизирует как раз э, вот эти какие-то начинания, активность, чтобы что-то изменить. Потому что место для подвига всегда есть, а ну, такое чудо, что у нас каждый день есть время для поступка. И потом все из маленьких поступков складывается в какой-то ощутимый результат. Я думаю, просто это, чтобы вдохновляло нас всех, э, настраивало свои поступки на нужный лад вот поэтому конечно было очень приятно принять в этом участие работали с вот. удовольствием? Вы да удовольствием. с огромным теперь я когда смотрю на собак в смысле такой натурщик пошел натурщик но самое интересное когда мы его вынесли на улицу чтобы тонировать вокруг сбежались собаки у нас в мастерской там дворовые и начали на него лаять вот ну как бы приняли его за своего и боялись подходить мы подумали вот, вот это признание наверное значит все получилось вот. Поэтому, конечно, было очень приятно участвовать в этом. Я бы хотел сказать э, отдельное спасибо э, авторам данной идеи, э, так как проблема с э, бездомными собаками стоит у нас очень остро в нашем городе. И с помощью данных акций, мне кажется, в городе намного повысится внимание, и привлечение дополнительных спонсоров для устранения. Э, вот проблем с домашними животными, ну, бездомными животными. Почему решил присоединиться к э, этой акции? Потому что очень люблю животных, во-первых. Вот. И когда э, идешь по городу и видишь э, животных бездомных, э, обездоленных, очень жалко на это смотреть. Э, очень хорошо, что это придумали. Вот. И я э, зазываю людей больше обращать внимание на эту проблему. И, э, и участвовать в этой акции. Хотел бы поблагодарить всех предпринимателей, поддерживающих наш проект. И особенно руководство ТРЦ «Фабрика» за предоставленную возможность разместить памятник «Копилка» у них на территории.